Арестович сто пятьсотый раз перезуси. Знаем, что вы стреляете по род когда мы стреляем по военной технике. Мы знаем, что вы сознательно бьете по нашим больницам. И мы вас нахуй вертели. Понимаете? Никто в Украине не сомневается и, и, даже сомнений не испытывает в нашем отношении, кто вы такие. Как звучно кого свертит из находящихся в Штатах? Такий смелый, михерой. И когда я предлагал перемирие, я предлагал его только для того, чтобы перезагрузить нашу страну и сделать ее более действенной эффективной для того, чтобы противостоять вам, мудакам, которые были и есть и остаются нашими извечными врагами. Так вот, я когда пи***ю, то знал, что не просто так. Я знал, что захаваю тупу херню с перемовинами, а я отримую охопление. Да Та я так уже два с половиной роки роблю. Мы можем с вами жить в мире, но только после того, как мы вам насуем так, что вы наконец-то обломаете и поймете, что в Украину ходить не надо. О, пиперка, насовать курску десь из Нью-Йорку. И уж я точно постараюсь, чтобы это произошло, потому что я давал присягу служить украинскому народу, не жалея сил, а сил у меня немерено. Я каждый день могу записывать по 100 видосов, какие охеренные. Поверьте, сил у меня до хрена.